Так, доброго ранку. Записываю свой вух. Бачите, у меня шапка NH... не, не студенческой а студенческая хоккейная лига. Штаты Америки. Гуманитарка. Так. Что-то воно такое, какая скрапля. Так, я расскажу про наших этих. Что видео, как наши играли в воскресенье. И прокомментирую матчи смотрел интервью с фигу это был один из лучших центральных полузащитников мирового футбола 90-х лидер э, лидер спортинга лидер барселоны лидер реала мадрид он говорит важно играл в детстве много на синтетике и в миньку из мини-футбола у меня такая хорошая техника Бенфику я не прошел, потому что Бенфику отбирали раньше мощных силовых, таких чудаков, а я прошел в, в Спортинг Лиссабон. У него брал интервью вот этот Касильес, вратарь Реала. Реал Мадрид, по-моему, Касильес. Да? Мега матч был, мега-мега. Ливерпуль, Манчестер Сити. Обе команды могли выиграть. У Ливерпуля было три момента, где они стопудово могли забить, <къех> тянули защитники Мансити и Донарума. Потом Доминик Сабаслай забил шикарнейший штрафной, внешний, как Дау, вырезал. Вот так, ну, по этой траектории. <къех> Кстати, с подъема, сколько смотрю по ну, игр, с подъема единицы умеют бить. Люди чудаки играют в больших кубах вообще с подъема не умеют бить. Ковыряют это черпаки. <къех> Потом Холланд вывел Силву на удар. Силва забил между ног. Ну, это большая заслуга Холланда. И Холланд забил пенальти. У Ливерпуля потом получил карточку Сабаслай. Фо последней надежды. И у Ливерпуля был еще момент. Донорума потянул. Шикарный матч. Победа в Мансити. Ну, Мансити, видите, как они оживляются. Они Гвардиола, Гвардиола сказал, нам потратить миллионов 150-200. Купили двух-трех игроков, которые оживили игру. Шерки и Семеню. Так, Брайтон поиграл Кристал Пелосу. И с моего забил на 61 й Ну, не ожидал, конечно, не ожидал. Так, что там еще у нас было? Ну, вчера два матча было. Табличка, табличка. Арсенал 56, Мансити 50. Еще не все решено. Астон Вилла сдувается 47. Ман Юнайтед поднялся 44, Челси 43. Шестерочка закрывается Ливерпулем 39, Брэнфорд рядом 39. Болеем за Брэнфорд, там же этот наш, по-моему, да, играет. Ярмалюк. Вестхэм в -Хэм зоне вылета, но вылезет. И Бенли, ну, Вулверхэмптон, наверное, все уже. Они бьются, но не могут. <coughs> Серия А. Так. Сегодня будет два матча Аталанта Аванта Кремонеза, Рома Калери. Считаю, что первые обе выиграют. Ювентус Вацо. Ювентус свои не забивал. А Педро и Исаксон забили два. <coughs> и Ювентус летел. Потом Маккенни забил. И уже я думал, все проиграет когда Пьер Калюлю забил на 97-й минуте, спас игру. Надо свои забивать. Интер разгромился с он там в одни ворота. Бисок, ну много было навесов и длинные эти бисоки. Потом Аканжи врывались в шафну и били головой. У Аутара Мартинес, как обычно, и много навешивал этот, что слева играет крашеный он у них на стандартах. Димарка. Сосова так чуть, -чуть побрекался, а потом сдулся. Так, лечи бахнул у Динезе. Не ожидал. Ну, а лечи забили в самом конце на 91-й минуте. Банда. Это такие голы, что не отскочишь. Так. Таблица. Интер 58, наверное, Интер будет чемпионом. Милан, Наполи и Ювентус будут драться за второе место. Рома 43, еще не потеряна для нее Лига Чемпионов. Кома 41. Так, Ла Лига. Валига, Валига, Валига. Валенсия проиграла Реалу Мадриду, но они били, в принципе, первый тайм на равных, у Валенсии были моменты. Потом Альваро Каррера взял на себя инициативу, я люблю такую, обвел двух игроков и дал с под ноги в троечку. Ну и в самом конце Валенсия полезла вперед, МБП забил на 91-й. Победа Реала. Атлетик Мадрид получил от Бетиса, это сенсация. Антони не забил на 28 перед этим же Мадрид только их вынес 5-0. Ну и Атлетика Мадрид не вскрыли Бетис. Бетис как бы отыгрался за унизительное поражение. Атлетик разгромил Леванты, как я и говорил, не благодарите. Гурусета, Сирана, Роберт Навара. Ну, там разгром был. И Севилья Жирона смотрел. Жирона играла лучше. В начале забил Тома Лемар, том, что играл в Атлетика Мадрид. Вел игру хорошо. Цыганков во всех атаках принимал участие. Пару раз вывел шикарно на ударные позиции атакующих полузащитников. Они не забили. У Жирона было 3-4 момента убойных. Потом сам, самого Цуганкова вывели на правом фланге, но он же одноногий, пока Мастил не переиграл вратаря. Ваната заменили, у него там травма какая-то, столкновение было. И должен был быть, ну, была победа, но центральный полузащитник шестерка начал выделываться в 93-я минута, играй проще. У него забирает мяч, и Сава забивает шикарный мяч. Шикарный. Упустили победу. Хочу отметить, Ванат 0, Цыганков по моей системе 10 бальной 8. Хитафы бахнул на выезде Алавис. Ну, Хитафы это такая серьезная штучка. Они просто так, у них там, ну, они по зонам играют хорошо. Жесткая команда на прессинге. Хотя Алавис дома более-менее старается. Так, кто там еще? Кого еще не прокомментировал? Так, что там у нас по табличке? Барселона 58, Реал 57, Атлетика Мадрид 45. Ну тут Реал Барса будет до последнего тура биться. Рая Валикана рядом с Валенсией в зоне вылета. Леванте, Реал Аведа хуже всего. Так, Лига 1. Ну нашему Забарному не, не доверяют. Сел плотно на баню. Забарно, что только наши вот эти журналисты сосуны хвалят. Он, он плохо играет. Ничего личного. Слабый игрок, слабый. Не для ПСЖ. Ему надо еще работать. На Медленно принимает решение, долго думает. Ну, тут нокаут был. Я такого слабого Марселя еще не помню. Дембеле, как хотел, забивал там и в девятке. Хвороцкеля вышел на замену, шикарный дал. В дальнюю шестерку, по-моему. Или тройку. Ну, тут разгром. Тут даже, ну, они даже дышать не могли. Нужно было удалять в начале этого. Ферреру. он играл грубо подсудили. Но надо было удалять. Еще при 0-0. Он бил в, в голень высокоподнятой ногой. И хорошо играл этот россиянин со Афоном вратар. Так, что там по другим матчам? Гавр бахнул Страсбург 2-1. Не ожидал я этого, честно говоря. Я ожидал с разбора больше. Такие матчи дома выдают. Анже выиграл у Тузы, предполагал. И что там еще у нас было? АСР Париж 0-0. По молодцы Париж. Ница Монако, как я говорил, 0-0. Ближе ничего было. Что там у нас по табличке? ПСЖ 51, Уан 49. Тут будет борьба. Леон 42. ну Леон будет бороться за Лигу Чемпионов. Ну, Марсель, конечно, вчера от и выкинули. На этого, как бы его не уволили. После таких игр. Этого. А ну выключу, чтобы звука не было. Воно киркикает. Киркик, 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 киркик. Бундеслига. У Бундеслига Бавария Хофенхайм. Ну, Хофенхайм первый тайм поупирался. <coughs> Гарри Кейн забил два пенальти. Ну, им так, судя нормально. Только коснется до Баварии игрока сразу пенальти. Крамарий забил первым тайме, а потом во втором тайме троечку положил Уис э, Диас. И... Он в Ливерпуле играл, по-моему, да? Ну и как я и говорил, разгромят. Я, конечно, от Хаффенхайма ожидал большего. Кёльн получил от Лейпцига. Кельн забил красивый мяч. Ответный Ян Тильман девяточку. Ну, Кристоф Баумгартнер в этом сезоне хорош. Как я говорил. Поэтому в Бундеслигу я дал расклад к их бабке не ходи. Бавария 54, Боруссия Дортмунд 48. Хофенхайм 42, Лейпциг 39. Борьба за третье место еще вся впереди. Штутер 39, Байер 36. На вылет Сан-Паули Хайденхайм. Так, Бенфику я смотрел. Моментов была туча. Они их не забили. У Альверки было два момента. Один защитник почистил Бенфики, один ну, разыграли хорошо, в трубе не виноват. В косашку вывели центрального и дал внизом. Бенфика много безответственно била, не точно. Потом забил Шельдеру, проводит хороший сезон. И в самом конце забил Анизио Кабуар. Трубин играл, как обычно, нормально, а Судаков вышел на замену в самом конце. Бенфика 49 на, на 2 очка впереди Спортинг. Ну, тут будет борьба будет за второе место. Порту, Порту, наверное, будет чемпионом, как всегда. Так, смотрел я и Аякс на Зе Аякс. Хочется отметить, колхозный уровень. Это играли фактически лидеры ну, R-дивизии. Ну, понятно, у них сейчас Айтховен над всеми, Фейнорд пониже. Э -э ну да, этот Аякс четвертый, а З седьмой. Отвратительное поле, э ну, болото было. Играли медленно в пас. Уровень футбола после АПЛ, конечно, ну, грустно. Вышел Зинченко на 75-й. Ну, как обычно, начал всем пальцем показывать. Куда бежать? Один раз навесил. И в самом конце Аякс отскочил. На самых последних минутах э, этот э, индонезии забил гол. Маленький. Как его? Э, Киан Джим. У АЗ было больше моментов. АЗ должны были выиграть 3-0, но в итоге ничья 1-1 уровень Аякса такой, так себе. Ну а так, в принципе, больше новостей нет. Сейчас сожму и загружу. Всем побольше спорта, занимайтесь физической культурой, ставки это зло.